Это было 2 назад. У меня было уроки в школе. Привет, Варя. Привет, как дела? Мама, у тебя все нормально? Как там твой брат? У брата все нормально. Как-то все уроки закончились. Миша, иди сделай уроки. Да, мама. Это вторник и начал уроки по русскому языку и математике. Когда я все сделал уроки, то был закат. Все, наконец. Да. А я пошел в зал и включил телек. Там были мои любимые мультфильмы. Когда все закончилось, я пошел спать на улице. Была ночь. Я начал спать, и вдруг кто-то мне в окно начал стучать. Я был очень страшно. Я кричал. Я посмотрел в окно, там был какой-то монстр. Он был человек. Я знал, кто это. Это был Канту или Слендермен. Я пошел к маме. Мама, к тебе сын что-то случилось. Кто-то мне стучал в окно. Это моя история закончилась. Ладно, всем пока, если вы хотите много истории. Я не знаю, кто это был.